15 лет мне скоро минет. Дождусь ли радостного дня, как он вперед меня подвинет. Но и теперь никто не кинет с презрением взгляда на меня. Уж и я не мальчик, уж над губой могу свой ус я защипнуть. Я важен, как старик беззубый. Вы слышите мой голос грубый? Попробуй, кто меня толкнуть. Я нравлюсь дамам, ибо скромен, и между ними есть одна, и гордый взор ее так томен, и цвет ланит ее так темен, что жизни мне милее она. Она строга, властолюбива, я сам дивлюсь ее уму, и ужас, как она ревнива, зато со всеми горделива и мне доступна одному. Вечер, она мне величава, клялась, что если буду вновь глядеть налево и направо, то даст она мне яду, право, вот какова ее любовь. Она готова хоть в пустыню бежать со мной, презрев молву. Хотите знать мою богиню? Мою севильскую графиню? Нет, ни за что не назову.